Последние новости из Туркменистана. Читайте нас в Телеграме и не забудьте подписаться. В Туркменистане мошенник, рецидивист, создал строительную фирму и обманул дольщиков. Его осудили, но деньги бесследно исчезли. Исполнение судебного приговора по громкому делу руководителей строительной фирмы Догры Чизгы ожидают уже больше года 60 с лишним обманутых дольщиков. В июле 22 года хаким Ашхабада Рахим Гандымов подписал распоряжение, которым разрешил хозяйственному обществу Догры Чизгы возвести четырехэтажный жилой дом по улице Нагина в Безмеине. Строительство с участием дольщиков должно было начаться в августе того же года, а завершиться в августе 24-го. Учредитель фирмы Атамурат Алтыев и ее номинальный директор Тимур Долыев стали активно подписывать договоры с желающими участвовать в долевом строительстве, однако предприниматели переусердствовали. Дом по плану должен был быть 32-квартирным, а договоры они подписали с 63 гражданами, и каждый из этих людей внес предоплату 40%, кто-то через банк на счет фирмы, а кто-то наличными. Атамурат Алтыев был ранее дважды судим и оба раза за мошенничество, и вот теперь снова суд признал действия его и его коллеги мошенническими и обязал их возместить. Всем потерпевшим более 19 миллионов манатов или $1 миллион по реальному курсу. Это те деньги, которые потерпевшие вложили в строительство. Однако все средства как будто испарились. Еще когда шло следствие, следователи из МВД успокаивали людей, что деньги якобы нашлись. Но вот уже и расследование закончилось, и суд завершился, а денег как не было, так и нет. По закону все договоры о долевом строительстве жилых домов проходят многоуровневую проверку и регистрацию. Сначала Министерство строительства и архитектуры проверяет их на соответствие определенным требованиям. Так, если все в порядке, то договор должен получить нотариальное удостоверение, после этого его снова относят в Минстрой и ставят на учет. Если же в документе находят несоответствие, то его возвращают застройщику на доработку. Законом прописаны четкие сроки каждого из этих действий. Строительство дома в Безмеине вроде бы началось, но примерно через год один из дольщиков, имевший отношение к правоохранительным органам, потребовал вернуть ему аванс. Регистрация в Министерстве строительства его договора с фирмой превысила все допустимые сроки, и он решил забрать у Догры Чизгы свои деньги. Это участнику строительства удалось, но фирма привлекла его внимание. Он выяснил, что договоров было подписано намного больше, чем квартир в будущем доме. Информация быстро дошла до остальных дольщиков. Оказалось, что руководители фирмы заключили 41 фальшивый договор, и все они не были зарегистрированы, но при этом с каждого человека взяли 40% предоплаты. Тогда группа обманутых дольщиков обратилась в правоохранительные органы. 1 сентября 2023 года Атамурата Алтыева и Тимура Долыева задержали. Фальшивые договоры на квартиры в Безмеине оказались не единственной их аферой. Выяснилось, что фирма этих предпринимателей каким-то образом смогла набрать кучу банковских кредитов на строительство других объектов под залог имущества, чья стоимость эти кредиты никак не покрывала. Кроме того, мошенники обманули нескольких поставщиков строительных материалов, ничего не заплатив за арматуру и древесину, которые получили и использовали. В приговоре, имеющемся в распоряжении Turkmen News, описаны и зеркальные схемы мошенничества. Алтыев и Долыев продавали стройматериалы, которые закупили якобы с большими излишками для себя. Как можно догадаться, товар покупателям они в итоге не доставляли, а полученными всеми этими способами деньгами закрывали дыры на строительных объектах в Ахалском вилаяте и даже задолженность по зарплате сотрудникам. Следствие длилось 4 месяца. 22 декабря 2023 года тогдашняя судья Бактыерлыкского Этрапского суда, ныне судья Копетдагского Этрапа Ашхабада Сулгун Джемал Тулекова, признала Атамурата Алтыева и Тимура Долыева виновными в подделке документов, злоупотреблении полномочиями, мошенничестве и легализации средств, приобретенных преступным путем. Алтыева приговорили к 14 годам строгого режима, а Долыева к 12. Суд постановил конфисковать у них 4 автомобиля, оформленных фиктивно на других людей, а деньги от продажи направить на погашение исков. На эти же цели суд постановил использовать 273 тысячи манатов, или около 14 тысяч долларов, арестованных на счете Догры Чизгы в банке, а также 50 тысяч наличными из сейфа. Но все эти деньги могут возместить ущерб только 5 безмеиновским дольщикам, где остальные деньги никто людям не докладывает. Процедуру дознания проводила прокуратура, которая затем передала дело в МВД.
На стадии следствия работники органов внутренних дел уверяли дольщиков, что деньги ищут, потом, что уже нашли, но когда суд завершился обвинительным приговором и пришло время возмещать ущерб, деньги куда-то пропали. Люди обращались и в прокуратуру, которая кивала на судебных исполнителей, и в МНБ, и в МВД, и в Верховный суд, и в Министерство юстиции, и в Высшую контрольную палату. Писали письма президенту Сердару Бердымухамедову и его отцу, но все глухо. Решение суда есть, но оно не исполняется, никто ничего толком не объясняет. Судебные исполнители за 9 месяцев сменились 5 раз, и каждый уверял обманутых дольщиков, что изучает дело и ищет имущество мошенников, а потом вдруг уходил в отпуск или на больничный, и на его место приходил новый человек. В работе государственных органов есть и другие странности. Например, Атамурат Алтыев ранее был дважды судим. В марте 2019 года его признали виновным в самовольном присвоении звания или власти должностного лица, мошенничестве, похищении документов, штампов или печатей и приговорили к 4 годам колонии. Он не отсидел и 3 месяцев и вышел по помилованию. Менее чем через год, в мае 2020-го, снова сел за мошенничество и снова чудо. В сентябре того же года он опять выходит по помилованию. В обоих случаях, видимо, даже в колонию не успевал заезжать. В 2021 году Алтыев зарегистрировал фирму «Догры Чизгы». Регистрацией занимается специальный департамент в Министерстве финансов и экономики, который обязан запрашивать в МВД информацию относительно судимости основателей и директоров будущей фирмы, но либо этого не было сделано, либо Алтыев дал за свою лицензию взятку. Ведь его предыдущая судимость была бы погашена только в 2024 году. Вопросы у обманутых дольщиков есть и к хакимликам Ашхабада и Безмиина. Контролировать исполнение указа о строительстве дома. Следить за произведенными работами и их стоимостью должны были хаким Безмиина Абдымухамед Арамов и заместитель хакима Ашхабада по строительству Байрамурат Гурбанов. Для этого они ежемесячно собирают у строительных фирм отчетность по форме номер 2. Но у чиновников администрации, похоже, никаких вопросов к отчетам не возникало, как и у прокурора Безмиина, который также получает данную форму и обязан следить за этапами строительства и сметами. Некоторые дольщики попытались найти деньги там же, откуда они их отправляли на счет фирмы Догры Чизгы, то есть в филиале Пайхас Халкбанка. Однако там им отвечали, что не несут ответственности за подлинность договоров. А куда ушли деньги и где они сейчас, служащих филиала не интересует, потому что Догры Чизгы является клиентом головного офиса. Злополучный дом в итоге достроила другая фирма. Дольщики, чьи договоры все-таки оказались настоящими и прошли официальную регистрацию, получили свои квартиры. А вот деньги остальных людей ушли в никуда. Кто-то копил на свое первое жилье всю жизнь и мечтал въехать в новую квартиру, кто-то взял в долг, а теперь вынужден расплачиваться. Долгие месяцы следствия, ожидания, написания писем и походов во всевозможные инстанции некоторым гражданам подкосили здоровье. Один из обманутых дольщиков вскоре после суда умер от сердечного приступа, когда понял, что свои 164 тысячи манатов он не вернет. Для Туркменистана это целое состояние. Мужчина планировал подарить квартиру своему сыну. Люди считают, что за всем этим скрывается крупный сговор гораздо большего количества участников, чем только Атамурат Алтыев и Тимур Долыев. Последний вообще был, похоже, неким козлом отпущения. На него пытались повесить всю вину, хотя у него, как у директора, не было даже собственного кабинета, а все вопросы решал Алтыев. И даже сам Алтыев указал, что есть и другие виновные. Так, после оглашения приговора, уже выходя под конвоем из зала суда, он выкрикнул, что следователи МВД знают все, и где деньги, и кто еще должен был сидеть на скамье подсудимых. Но суду многое не передали. Например, большинство обманутых дольщиков привел в фирму некий Руслан Разыев. За каждого подписавшего договор он получал процент. Его регулярно видели в кабинете следователя на допросах, но на суде вдруг оказалось, что он свидетель, а не обвиняемый. После заседания следователь заявил, что Разыев вообще ни при чем. Свидетелем прошла и Мерджен Атаева, которая отвечала в Догры Чизгы за оформление договоров. На суде она заявила, что поднимала с руководителями вопрос о том, что некоторые квартиры шли в договорах по второму кругу, но Алтыев и Долыев якобы отвечали ей, что предыдущие договоры они расторгнут сами и вернут людям их аванс. Обманутые дольщики ее показаниям не поверили, они заявили в суде, раз Атаева знала, что договоров больше, чем квартир, она должна была написать заявление в полицию или как минимум предупреждать людей. На вопрос прокурора, почему она этого не сделала, женщина промолчала.
Обманутые дольщики пытаются добиться возобновления дела и привлечения других фигурантов к ответственности, но их попытки безуспешны. Людям говорят, что следствие завершено, что есть решение суда, что деньги ищут. Возможно, подсказать, где их искать, сможет сам Атамурат Алтыев, если снова чудесным образом выйдет на свободу по помилованию. У вас есть что рассказать? Пишите нам в секретном чате Телеграма. Мы никогда не раскрываем свои источники и гарантируем полную анонимность. А если вам нравится наша работа, поддержите нас, становитесь нашим спонсором.